Хочу показать вам самые в мире стильные вешалки для одежды, которые я сделал своими руками. Вот такие вот вешалки. Вот так вот они выглядят. Может показаться это неудобным, но куртки, майки, все отлично висит, никаких проблем. Вот это у нас натуральная кожа. И можно изготовить в любом цвете порал, под любой интерьер. Вот так вот они выглядят.